Друзья, всем привет! Сегодня у нас на ремонте такая стиральная машина LG. Проблема у нее следующая. У нее гудят подшипники. То есть при отжиме очень громкий звук. И вот слышно, как у нее болтается бак. Будем разбирать, смотреть. Снимаем лицевую панель, также снимаем люк, верхнюю крышку. Сейчас отсоединяем вот эту планку, убираем блок управления, в сторонку убираем колоток подачи порошка, ну и, соответственно, воды. Вот. Дальше снимем мотор, здесь у нас прямой привод. Вот. Потом снимем амортизаторы, здесь их 3 штуки. Отключим сливной шланг и будем вытаскивать. А также еще отсоединим грузы от бака, чтобы он был полегче. Итак, у нас практически все завершено в разборе. Здесь все снято, отключено, амортизаторы соединены под корпус. Мотор снят, стоим отключен. Все, сейчас будем вынимать барабан в корпус. Итак, мы сняли барабан, располовинили его, достали барабан. Здесь у нас по валу все хорошо, никаких выработок. Что у нас здесь? Почему она у нас загудела? То есть, если видим, да, что вот я сейчас покручу пальцем, слышно, как у нас шумит подшипник. И еще я заметил какой момент, что возможно в этой машинке именно брак заводской, потому что посадка сальника, вот смотрите, вот здесь вот он идет в одной плоскости с корпусом. А вот здесь видите, как на 5 миллиметров он выступает. То есть его, возможно, неправильно установили. Вот, ну, потому что это именно заводской, здесь это она не ремонтная. И из-за того, что сальник был неправильно установлен не в одной плоскости, она вот так быстро пришла в неисправность, проникла вода в подшипник, и все, он загудел. Поэтому сейчас будем демонтировать сальник, подшипник, второй подшипник, и все это мы будем менять. Извлекли подшипники, сальник из бака. Вот, смотрите, вот наш сальник. Тут даже видно, как по нему терлась крестовина, вот она, канала. Вот, соответственно, он пропускал воду. Вот такой наш первый сальник, в который попала вода. Видите, в нем смазка вся водяная. Вот. Это у нас второй подшипник. Он, в принципе, более-менее нормальный, но все равно из-за того, что у нас бак болтался внутри, то и на этот подшипник также шла нагрузка, но неправильная. И он тоже может в скором времени выйти из строя, поэтому лучше сразу заменим. Были куплены подшипники и сальник. Оригинальный сальник. Подшипники тоже хорошего качества. СКФ. 306 уже я прессовал. Ходит плотно. Сейчас запрессуем. Сальник поставим на место. Если кто-то будет самостоятельно делать, такой лайфхак, что я когда ставлю сальник, ну, вместе, чтобы он был в одной плоскости с корпусом барабана, я вот здесь по краю проливаю суперклеем. Вот. И еще здесь так вот после суперклея промазываю герметиком, чтобы как не получилось, вот, возможно,
когда машинка работала и когда много нагрузили, было давление на сальник, и он немножко как вылез. Потому что здесь пластик, здесь резина. Он, может быть, проскользнул как бы и стал неровно. Вот поэтому я здесь еще промазываю суперклеем, чтобы он как бы стоял на своем месте и никуда не выходил из своего посадочного места. Все, продолжаем работу. Установили сальник, промазали суперклеем, промазали сверху еще герметиком. Вот, обильно забили его смазкой специальной для стиральных машин. Вот такая. Вот. Здесь также поставили подшипник, прессовали. Все, сейчас собираем бак на место, ставим барабан и собираем бак. Бак мы собрали. Давайте проверим, как крутится барабан. Все тихо. Все, устанавливаем бак обратно в машинку. Стиральную машину собрали, все подключили. И вот уже видим, как идет процесс набора воды. Предварительно все работает. Потом у заказчика спросим, как на оборотах на больших, есть ли посторонние шумы. Все, ремонт окончен.